кайф, да, Миш? Да. Вообще, самокат кайф, скажи. Солнышко кайф, погода кайф. Чашка, да? Короче, мы пошли, не знаю куда, но гулять. У меня пакет с песочницей. Точнее, принадлежностями до песочницы. Мне все написали, в парке можно сходить погулять. Я вообще только за, но мне безумно скучно вдвоем. Туда? Ну давай, иди. Миш, ты что-то подразучился, да, кататься за зиму? Ну, поднимай. Ой, ой. Добрались мы до заветной песочницы. Да, Миш? Да. Скажи всем привет. Всем привет. Привет. Сейчас тут часа на 3 зависнем. Стопудово.